الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الطائرون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين इस आयत में उन लोगों का नक्शा खींचा गया। Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, что в этом аяте описаны те люди, которые предпочитают свою религию всем мирским вещам. И благодаря вот этой крепости их веры, это они, кто получает благую весть от Аллаха. Другими словами, можем сказать, что эти люди, те люди, которых можно назвать истинными мусульманами верующими. Это те люди, которые раскаиваются и каются, и их раскаивание очень высокой пробы. И такие люди молятся так, как это следует делать. Аль-Хамидун. Те, кто восславляют Аллаха и делают это так, как положено. Ас-Салихун, которые странствуют на путях Аллаха и делают это искренне, делают во имя религии и занимаются религиозными делами. И это те люди, которые полностью подчиняются Аллаху со смирением и кротостью и самопожертвованием. Это те, кто с кротостью и смирением, они простираются перед великим Аллахом и склоняют свою голову перед Его величием. И такие люди становятся даи, проповедниками, зовущими на путях к Аллаху. И они запрещают зло и призывают к добру. И такие плохие дела могут быть маленькими или большими. Существует множество различных пороков. И среди добрых вещей тоже есть и большие, и малые. И это совершенно очевидно, говорит Хазур, что это может только тогда быть, когда эти даи, проповедники, они различают добро и зло внутри самих себя и преобразуют себя, совершенствуют себя. Эти 6 свойств истинных верующих, которые были упомянуты в этом аяте, это молящиеся, раскаивающиеся, восхваляющие Аллаха, странствующие на путях религии и простираются, как положено. Для этих людей, для них Аллах создает то свойство, что эти люди бегут от пороков и всего плохого. И их дела отражаются в их словах и наоборот.
таковы люди, которые достигают статуса, который упомянул здесь в этом аяте всемогущий Аллах. Это те люди, которые обращают внимание на те границы, которые были положены Аллахом. И они не приступают к границ, положенных Аллахом. И Аллах позволяет им совершенствоваться и идти все выше и выше на лестнице этого совершенствования. И я молюсь, говорит Хазур, что вы все будете стараться стать людьми с такими свойствами, которые говорит Священный Коран. Многие из вас таковы, о которых говорит Коран, которые идут на путях Аллаха. И сегодня джельса, которая начинается, вы предприняли путешествие, чтобы приехать сюда, чтобы участвовать в джельсе. Сегодня утром, после предрассветной молитвы, я уже ехал назад, и я видел, как одна семья приезжала сюда с маленькими детьми после долгого пути из Европы. Именно те люди, которые преодолевают все эти трудности пути, чтобы участвовать в этом святом деле, в джельсе. И здесь, в саду Махди, в Хакикатуль Махди. Так или иначе, все вы предприняли это путешествие. И это изумительное, замечательное свойство людей в глазах Аллаха, чтобы ради религии они преодолевали все трудности, в частности и трудности пути. И именно поэтому Аллах назвал нам свойства истинно верующих, кающихся, смиренных, преодолевающих трудности, совершающих простирания и поклоны. И Аллах положил эти условия для того, чтобы люди могли и далее совершенствоваться в этом направлении. Сегодня, говорит Хазур, такие люди, которые приехали сюда для благородной целью, и те, кто приехал сюда и пришел сюда как гости обетованного Мессии Махди, мир ему, они отказались от каких-то мирских дел ради того, чтобы прибыть сюда во имя религии, для того, чтобы преобразовать себя и далее совершенствовать себя в этом окружении. И у нас есть система гостеприимства, ухода и заботы о тех людях, которые предпринимают эти божественные путешествия. Конечно, такие люди не обращают внимания особенного на мирские удобства. Они приезжают ради другого. И они гораздо более заинтересованы в том, чтобы получить духовную благодать. Что все вы сегодня И поэтому, если вы вспомните о том, ради чего пришли сюда и приехали сюда, может быть, вы сумеете отвести глаза от каких-то недостатков или несовершенства нашего гостеприимства. Руководство GSC делает все, что от него зависит, все возможное для того, чтобы обеспечить такое гостеприимство. Есть у нас, конечно, гости, которые, да и не ахмади, и не мусульмане,
для них, конечно, сделаны несколько другие условия обеспечены для них. И это совершенно справедливо, что мы так делаем. То есть руководство, конечно же, всегда озабочено комфортом и удобствами всех гостей, но особенно тех гостей, которые еще пришли сюда, не будучи мусульманами. Поэтому все, что мы делаем, и руководство, и те гости, здесь, на Джельсе, мы стараемся совершенствовать свои духовные качества. Обетованный Мессия тоже обращал большое внимание на удобство тех людей, которые приезжали к нему для того, чтобы принять присягу из его рук. И очевидно, что в любом случае на джельсах обеспечивается удобство не в равной степени. Люди, которые понимают, ради чего сюда пришли, они, конечно, могут пожертвовать определенными удобствами ради этого, а те люди, которые еще только находятся на пути этого понимания, им нужно обеспечить более комфортные условия, как гостям и друзьям общины. И мы должны очищать свои сердце и разум и предпринимать различные шаги на этом духовном путешествии. Вы пришли сюда как гости. И ради того, чтобы все гости должны понимать, что они пришли ради духовного совершенствования и духовной благодати. И Хазур говорит, я хочу просто говорить, что для верующего очень важно правильно распоряжаться своим временем. Конечно, нам хочется встретиться с людьми, которые приехали издалека, и встречаться с теми людьми, которые приехали из разных стран, и ваши знакомые из разных стран. Конечно, очень хочется с ними поговорить и встретиться. Обетованный Мессия Махди, мир ему, по милости Аллаха, создал такую общину, которая совершенно убирает различия между нациями, народами и странами, и создает абсолютное братство, духовное братство. Я уже говорил о том, ради чего люди приезжают на Джельсу. Ради укрепления связи между собой, духовные связи, чтобы укрепить еще узы духовной дружбы, чтобы укреплять его до бесконечности, это единство. Поэтому, конечно, для людей очень важно общаться между собой. И программа нашей джельсы составлена так, чтобы оставлять время и на общение, но только после того, как сама программа джельсы тоже соблюдается, и люди приходят на выступления и не занимаются праздными разговорами. Или люди, которые остаются в обеденном шатре, и там продолжают свои разговоры, так что руководящая администрация джельсы должна напоминать им, для чего они, собственно, приехали сюда, не для разговоров, а для того, чтобы получать духовную благодать, участвуя в мероприятиях джельсы, выступлениях, речах. Вообще, во всем, что человек делает, должны быть пределы и мера. Всемогущий Аллах упомянул об этом.
Потому что в свое время и святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, он принимал своих гостей и угощал их, но Аллах в Коране говорит, чтобы эти гости после принятия пищи постарались скорее уходить и не отнимать драгоценного времени святого пророка, салли Аллаху алейхи вассалям. Не тратьте своего времени, времени пророка, говорит хадис. Не тратьте его впустую. Хазур еще раз подчеркивает, что, безусловно, общение на джальсе чрезвычайно важно, но для этого есть свое время. Оно не должно идти за счет посещения мероприятий. Иногда гости, так сказать, затягивают свои разговоры людей, которые занимаются непосредственно организацией джальсы, и это, конечно, неправильно, потому что эти люди чрезвычайно заняты, и их время воистину драгоценно. Они совершенно здесь не для того, чтобы садиться и включаться в праздные беседы. Некоторые люди, которые приезжают из Европы, думают, что они приехали, как бы сказать, на волю, и здесь они могут заниматься и разговорами, и чем угодно. Но они должны помнить о духовной дисциплине и не создавать ни каких-то таких неприятных ситуаций. Потому что иногда работник, волонтер джальсы говорит, что вам нужно идти, ему как-то отвечают не так, и таким образом возникают какие-то очаги конфликта, которые совершенно не нужны здесь. Словом, надо, говорит Хазур, большое внимание уделять тому, ради чего все здесь оказались. И вообще нужно невероятно сдерживаться здесь, потому что ситуации могут возникнуть различные, очень много людей, все очень заняты, и поэтому нужно всегда сдерживать свои эмоции. И для организаторов это важно, и для гостей, которые должны снисходительно относиться к каким-то, может быть, несовершенствам системы гостеприимства. А волонтеры, добровольные помощники джальсы, несмотря на то, как себя ведут гости, должны относиться к ним с вниманием и заботой. Особенно это касается системы безопасности, которая в этом году чрезвычайно важна. Я получил, говорит Хазур, сообщение, что особенно со стороны женской стороны система безопасности занимает очень долгое время, потому что они приходят с сумками, с чемоданами, с детьми, и поэтому для того, чтобы проверить все это, требуется время, образуются очереди. Слава Аллаху, что на стороне мужчин эта проверка идет достаточно быстро и в хороших условиях и в хорошей атмосфере. Иногда, конечно, задержки образуются из-за людей, которые приехали сюда на инвалидных колясках и вообще не отличаются хорошим здоровьем. Но здесь уже ничего не поделаешь, нужно быть очень внимательным и заботливым в этой ситуации.
Так что люди, которых, как говорится, они не очень воздержаны, они в этой ситуации могут, конечно, и взорваться, но нужно быть очень-очень в этом смысле сдержанным, просит Хазур, потому что сдержанность – это одно из свойств истинно верующего. Ни в коем случае не нужно, даже люди, которые обошлись с вами не очень хорошо, к ним надо относиться с добром. Ни в коем случае не ждать минуты, когда вы можете отплатить за это. И сдержанность – это на самом деле наша обязанность, наш долг перед друг другом. Так что если возникают какие-то задержки, когда какое-то удостоверение какое-то не срабатывает на компьютере, или какая-то другая задержка, все должны быть очень терпеливыми и терпеливо ждать, когда ситуация разрешится. Терпеливость, стойкость, сдержанность – вот те качества, которые потребны в этой ситуации, говорит Хазур. И это ответственность как добровольных помощников и администрации джильсы, так и участников и гостей джильсы. Я хотел бы обратиться к тем, кто работает в системе безопасности и проверяет удостоверения. Я надеюсь, что говорит Хазур, что на этой джильсе этого не будет, но в других обстоятельствах было такое, что люди, особенно молодые работники джильсы, неопытные, они иногда проявляют определенную невоспитанность. Я надеюсь, что этого не будет, что все отнесутся трезво и ответственно к своим заданиям, к тому, что им поручено. И иногда люди встречают своих знакомых, начинают шутить с ними и отдают им больше времени, чем другим. Это тоже, в принципе, может создать нездоровую ситуацию. Ни в коем случае не нужно выделять и отделять гостей от одного от другого. Относиться ко всем равно и ровно. Пока что мне просто 2 или 3 сетования и жалобы в этом отношении я получил, говорит Хазур. Но именно потому, что все гости наши, участники, они пришли ради очень духовной и благородной цели. И согласно желанию обетованного Мессии Махди, мир ему, люди, пришедшие на джильсы, должны проявлять собой модель мира таким, каким он должен быть. Доброжелательного друг к другу, внимательного друг к другу, понимающего. Для того, чтобы мы все сумели получить здесь благодать всемогущего Аллаха. И вместо того, чтобы заниматься разбором каких-то мелких ситуаций, мы должны все свои силы обратить на то, что действительно мы можем здесь получить. Высочайшую духовную благодать. Поэтому все гости, которые приезжают, они изначально должны понимать, что едут ради благодати, не чего-то другого. Поэтому сдерживаться, терпеть, преодолевать трудности, путешествие и проживание здесь. Потому что все, кто работает на джильсе, в системе администрации, организации, они не просто люди, которые помогают другим людям, они еще и проповедники. Своим поведением они должны проповедовать весть Ахмадията, показывать, как она преобразует людей, как она делает их лучше, сдержаннее, терпеливее, внимательнее друг к другу.
И всегда люди, не мусульмане, не ахмади, гости, которые приезжают сюда, они всегда говорят, как они удивлены тому, что как хорошо проходит джельса, без каких-то мелких ссор по малым поводам. Наоборот, мы видим высочайшую духовную дисциплину, доброжелательность, улыбки. И хотя здесь много народу, никому не тесно. Поэтому работа на джельсе – это отдельный вид проповеди во имя истинного ислама, Ахмадията. Люди преобразуют самих себя, реформируют самих себя участием в джельсе, но и те, кто принимает их здесь, для них это тоже способ реформирования, способ преобразования, достижения иных, более высоких ступеней духовного совершенства. И не забывайте, говорит Хазур, обращаясь к работникам джельсы, что вы служите гостям обетованного Мессии Махди, мир ему. Вы должны проявлять большую терпеливость и сдержанность во имя Него и во имя всемогущего Аллаха. Те, кто пришел и понимает, зачем он здесь находится, они получатели той благодати, которая приходит с неба в ответ на молитвы обетованного Мессии Махди, мир ему. Ну, есть, конечно, люди, которые слышат что-то и тут же забывают это, как будто никогда не слышали. Но по условиям гостеприимства, по той системе гостеприимства, которая существует в нашей общине, те, кто приезжает из развитых стран, они не должны задерживаться здесь больше, чем 2-3 месяца. Так как делают люди из Пакистана и Африки. Потому что это все сказывается на приглашениях на джельсу и вообще на само проведение джельсы, организацию ее. Это вопрос мест проживания, и возникает масса других вопросов, когда гости слишком задерживаются. Это же зависит еще от того, живут ли эти гости в местах, которые обеспечивает наша община, или они как-то частным образом устраиваются. И правительство, конечно, наблюдает за тем, как ведут себя гости, которые сюда приехали по приглашениям, и в данном случае мы должны производить хорошее впечатление и на правительственные структуры, не задерживаясь, не пересиживая визу, и вообще, конечно, ответственно относясь к той визе, которая получена. Пожалуйста, будьте внимательны с этим. И если вы хотите задержаться, тогда оставайтесь с друзьями или родственниками. Но опять-таки вы не можете как бы сидеть у них на шее, говорит Хазур. И помните, что это незаконно, чтобы гости джельсы, чтобы это против законов шариата, против законов Аллаха, что гость задерживается из-за того, что хозяину становится трудно и неудобно. Нужно очень помнить об этом. И не заставляйте, не требуйте гостеприимства там, где оно не положено. Потому что гость, который засиживается и задерживается сверх всех пределов, это то же самое, что ворваться в чужой дом, нарушить его сокровенность. Всегда, когда вы входите в дом, говорите «Салям алейкум», «Мир вам». И Аллах говорит:
Не входите в дом, если не получили разрешение хозяев. Поэтому помните о том, что если вы слишком долго задерживаетесь, разрешения хозяев на это нет. И таким образом вы нарушаете тот закон, который положен всемогущим Аллахом. Аллах еще далее говорит для гостей. Всегда говорите, всегда передавайте весть мира людям, живущим в доме. Это будет означать, что я прихожу к вам как верующий, соблюдающий шариат и законы Аллаха. Я пришел сюда к вам ради духовной цели, для праведной цели. Я остановлюсь на несколько дней, но не буду задерживаться. После этого, после того, как моя вот эта праведная цель достигнута, я вернусь к себе, домой. Поэтому не приступайте к пределов гостеприимства. Верующий — это тот, кто распространяет вокруг себя весть мира и доброжелательности. И странствие истинно верующего, оно ради праведной причины, ради духовной благодати. Он при этом не должен создавать неудобств другим. И поэтому весть мира, салам алейкум, должна распространяться на всех хозяев, к которым вы приехали. Это весть мира, она от Аллаха. И всемогущий Аллах дал нам совершенно прекрасную молитву об этом. Говорите салям друг другу. Потому что когда гости и хозяин живут в доброй атмосфере, они еще пользуются благодатью взаимной молитвы, что в глазах Аллаха является признаком праведности, мира, покоя. И эта весть мира, она и для того, кто приходит, и для того, кто принимает. Вот такова чистая атмосфера, праведная атмосфера, которую хочет создать между нами всемогущий Аллах. И который так легко нарушить из-за эгоистических мотивов, из-за умничания и так далее. Такой человек лишается благодати Аллаха. Мы помним, что сотоварищи святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, мы помним, как они жили в простоте, во взаимной любви. Они были не богатыми людьми, иногда они были очень просто жили, но они были на высочайших ступенях нравственности. И все барьеры, которые существовали между ними раньше, были полностью порушены. Они составляли полное единство, абсолютное единство исламское между собой. И это чувство единства было создано святым пророком, салли Аллаху алейхи вассалям. В одном из хадисов говорится: Хазрат Абу Масуд, да будет доволен им Аллах, повествует, что он пошел к кому-то и готовил себя на 5. И я видел
что по лицу святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, ему хочется есть. И за этими людьми было послано, и святой пророк, мир ему, хотел, чтобы еще один человек присоединился. И когда святой пророк пришел, мир ему пришел с этим пятерми, он сказал соседу, хозяину, что с нами еще один человек, на которого вы не рассчитывали. И тем не менее, конечно, он был принят, и еды хватило ему. Это один из образцов высокой морали и нравственности, истинно мусульманской. И любой человек, который был сотоварищем святого пророка, мир ему, и который пользовался счастьем быть в его обществе, получал часть этой духовной благодати. Святой пророк, мир ему, был великим учителем, который показывал практические уроки, давал своим сотоварищам. Да, ситуация была такая, что в этом хадисе, что человек пригласил святого пророка, увидев просто по его лицу, что он голоден. Но человек лишний, который пришел с ними, хозяин не стал его принимать. И Хазур говорит, что в этой ситуации надо понимать, что это тоже высочайшая мораль. Человек, который понимал, что он не был приглашен, он просто ушел без всякой обиды. И если хозяин дома вам отказывает по какой-то причине, вы должны просто уйти без обиды. И все сотоварищи были настолько хорошо воспитаны святым пророком, мир ему, что они понимали такие вещи, что законы, понимали вот все эти тонкости общения и гостеприимства. Великодушие, вот что мы должны воспитывать в наших сердцах, то великодушие, величайшим образцом которого был святой пророк, мир ему. Сейчас в той атмосфере, когда вы все собрались ради джельсы, когда вы обмениваетесь приветствиями мира, истинная исламская атмосфера, о котором тоже говорилось, неважно, знаете ли вы человека или не знаете, вы должны приветствовать их приветствием мира. Салам алейкум. И новообращенные ахмади, которые приехали из разных стран, должны получать здесь тоже уроки ахмадийской морали и нравственности. Старайтесь распространять повсюду вокруг себя вот этот обычай приветствовать всех приветствием мира. Это одна из отличительных черт ислама, что он всех приветствует приветствием мира. Салам есть весть мира, выражение любви. И эта любовь к человечеству должна быть утверждена в наших сердцах. И даже сегодня те, кто сердится друг на друга, они должны простить друг друга, простить своим братьям и сестрам.
и обнять их, и приветствовать их приветствием мира. Ибо верующие должны становиться как бы единым телом. И обетованный Мессия, мир ему, давал этому свой личный пример. И это тоже большие уроки для нас, говорит Хазур. Об этом мы всегда должны, верующие должны помнить. И куда бы ни отправлялись гости, тоже должны всегда помнить об этом. Ибо куда бы ни отправлялся пророк, мир ему, это всегда ради Аллаха. И все его время отдается делам во имя веры и Аллаха. Мы должны помнить о высоком статусе, который дает название гостя. В 1893 году в Амритсаре был диспут между мусульманами и христианами. И когда от имени ислама выступал обетованный Мессия, мир ему, с очень ясными доводами. И тогда он утвердил превосходство ислама. Это написано в книге Рухани Хазайн. Однажды организаторы этого диспута забыли для него еду принести. И после очень долгого ожидания он спросил, обетованный Мессия спросил насчет еды. И люди, которые должны были быть ответственны за это, они, конечно, были потрясены, что уже была ночь, и еды нигде не было не достать. И тогда обетованный Мессия сказал своим сподвижникам: так зачем вы так волнуетесь? Смотрите, наверное, у нас есть какие-то куски хлеба или что-то. Действительно, они поискали в своих там сумах и нашли какие-то куски хлеба, сухари, и они просто утолили свой голод, и не было никакого скандала. И мы, говорит Хазур, мы считаем, что мы члены его общины, обетованного Мессии, Махди, мир ему. И это великодушие, широта души, она передается и нам. Это то, что мы должны демонстрировать людям. И если какие-то есть недостатки гостеприимства, то это нужно к этому относиться снисходительно и понимающе. Конечно, нужно напоминать об этом организаторам, но не делать из этого большой проблемы. И, конечно, если гость ни о чем не говорит, то мы не сможем исправить это несовершенство. Поэтому говорить об этом нужно, но не делать из этого большого шума и проблемы. И в конце говорит Хазур: я опять хочу напомнить о системе безопасности, что вопрос безопасности не только вопрос для самих людей, которые занимаются этой системой, но для всех. Будьте очень бдительны. Пожалуйста, очень заботьтесь о своей собственной безопасности и безопасности своих братьев и сестер. Будьте вы очень внимательны. И если вы видите что-то подозрительное или ненормальное, пожалуйста, сразу сообщайте об этом организаторам.
И прочитайте руководство, эти брошюры по джельсе, там есть правила, которые надо соблюдать. Да позволит нам Аллах все это сделать, иншаллах. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ذريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق
نمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.